Почему стиральная машина гудит, но не набирает воду? Стиральная машина может не набирать воду из-за ее отсутствия либо слабого напора в центральном водопроводе, аварии, профилактические работы, плановый ремонт, либо просто перекрыт кран подачи воды. Прежде чем начинать искать неисправность, проверьте наличие воды в квартире и обратите внимание на вентиль подачи воды. Он может быть как возле стиралки, так и в квартире. Всем удачи! Друзья, подписывайтесь на мой полезный канал на YouTube для всей семьи. Каждый найдет для себя что-то интересное. Благодарю!